решил я еще одно видео снять, первое. Вслед затем видео песни без слов. Я снимал там на Poco M5, звук получился не стерео. Ну и видно было не меня. Так, та же самая минусовка. Я чуть-чуть посидел, ну, собственно говоря, в втором куплете там такой же соло, как в первом. Так что второе мое практическое видео, учебное. Там какое-то кино идет, но я потом буду смотреть. С землетрясениями. Так. И хочу я поставить смартфон. Я снимаю на Redmi Note 10 Pro. Поставить его сюда. Между JBL и Roland. Послушайте, как звук запишется. Это вот я сейчас гитару. На гитаре струну по струну сделаю. Хамбакер. Сингл. Ну, короче, петь я сейчас не буду. Я потому что буду соло играть. А так песню это я играл, пел. Только без соло.